На Гринсайде у нас заказчик установил уже интернет, поэтому у нас тут 5G просто. Также мастер-клавиша, которая у нас отключает весь свет по объекту. Смотрите, как удобно. Сейчас мы занимаемся сантехникой. Вам покажу чуть позже водоразборный узел. Очень красивый получился. Покажу, что мы на кухне сделали. Тут разводку под посудомойку, под раковину. Просту. Потянули по всей квартире. Обязательно поменяли краны, сделали выводы из стены. Водоразборный узел на нерже. О нем чуть попозже расскажу, покажу. Не чуть попозже, а через недельку.